Новости медицины. Клиника Неврологика представляет инновационный метод лечения РАНС – восстановления активности нервных центров. У вас вон дедушки давление было, да, и у вас давление. Это у вас по наследству передалось. Попробуем другое лекарство. Скажете: доктор, у меня рак. Такое: это нормально. Ну а что вы хотите, у вас же возраст. Вот так. Что очень мне болезненно было, колени болели, так что я не могла ходить, по лестнице не могла подниматься. Вот. А за вот этот год, я была у вас 10 декабря, это получается Ну, мне как бы год. второе рождение, да, вот как бы Мгм. отсчет новый. Я себя гораздо чувствую, гораздо лучше. Я легко поднимаюсь по лестнице, Мгм. легко. А обе коленки болели или одна? Очень правая. Правая у меня деформировалась правая это у женщин у всех. И знаете, у меня даже нога стала кривая, ну вот колесом Мгм. как бы вот она становится, и перешло на левое. А выровнялась нога, нет? Нет, М. нет, нога не Ну еще не выровнялась. выровнялась. Нет, пока еще нет. Да вот у Светланы, вот у нашей за спиной там Что? была свекровь, но уже покойная она там. Не хотела много лечиться у нас. Мгм. У нее руки, ноги там выравнивались, тоже тело все было. После инсультов покореженное. Ага. Ну ладно, я вас перебил. А только суставы или еще что-то беспокоило? Нет, у меня болели, вот очень сильно меня беспокоили колени, потому что я ходить не могла. Мгм. Потом у меня плечи по Мгм. ночам вот немели, и вот, знаете, как будто там кто-то забирается, и вот до такой степени крутит, что Мгм. невозможно по ночам спать. Ты просыпаешься, очень-очень больно. Оба тоже, да? Нет, вот правое плечо, Мгм. правое. А потом на левое не перекидывалось? Нет, не перекидывалось, но просто еще, знаете, еще что, онемение рук. Ну это часто у женщин Рук, жалоба. да, вот руки. Как будто не отлежал имеют. вот так. Да. Мгм. Вот. Но еще у меня, знаете, что было? У меня была очень сильная психосоматика. Это как? Врачи не знали, что со мной делать, потому что у меня начинался кашель, держался 3 месяца. Мгм. Проверяют на все. Сухой такой, да? Да. И он, как правило, в 3 часа ночи. Вот он Мгм. начинается в 3 часа ночи, и все, я прощаюсь со всеми, я беру за руки, умираю. Знаете, у врачей, ну, врачи, кто знает, есть такая поговорка, есть: ночь царства Вагуса, блуждающего нерва. Вот он что делает? Он сужает бронхи. Вот. Поэтому, мне сразу, что первое в голову пришло, что вы сказали. Он сужает бронхи, расширяет сосуды, снижает давление. Ну, вот такой нерв-успокоитель. Вот, ну ладно, я вас перебил. Да, и вот мои Это дома, он. они не могут понять меня, они не понимают, что-то, все нормально, все хорошо, а я не Мгм. могу, я не могу дышать, Мгм. я умираю, и не могла ездить в лифте. О, прям слезы у вас Ну, выступили. я вспоминаю, как это мне было. Мгм. Меня это очень мучило. А как это скоро прошло? А вот оно мне прошло, я была у вас, и вот оно как-то постепенно. Но это у меня тоже, понимаете, как-то вот в зимние месяцы, это, как правило, было в зимние месяцы. Мгм. И вот оно тоже прошло. Вот за вот этот год у меня этого нет. Еще я умываться не могла. Я умываюсь, и мне кажется, я задохнусь от воды. Мгм. И вот, а сейчас я вообще как бы человек, понимаете, у меня нет вот этого. Я не кашляю. Даже вот все удивляются, говорят: мам, куда твой кашель делся? Он сколько лет с тобой ходил? А сколько лет это? Ну, около 5 лет. Мгм. Около 5 лет он вот со мной жил. А вы вот нас нашли-то как первый раз? А вы знаете, чисто случайно. Дело По в том, интернету что или кто-то я подсказал? не верю ни в какие лекарства абсолютно. Я не знаю, только валидол, корвалол знаю, все, больше ничего не знаю. Я просто в интернете, как-то вот высветилось вот это, мне стало интересно. И я года 2, наверное, сначала просто смотрела, как бы понять. Ролики. Действительно, Ролики да, вот эти, Да, действительно.
Но потом, я говорю, настолько я прониклась и увидела у вас иконки, вот как-то так. Я думаю, нет, все, это мой человек, он где-то верующий. Мы их поубирали. Да, сейчас Вот. нету, А у нас, ну, нападение в интернете. Человек написал, у них богадельня тут, короче, как эти, только, Вот видите, мы знаете, все как разные. свидетели Иеговы, которые ходят там в галстуках, в Библиях, что ты хочешь узнать о Боге. Ну, нам их просто дарили. А вот, кстати, вот, это вышила бисером наша, она не пациентка, она, скажем, просто она живет в Алмате, Галина Борисовна, ой, фамилию запамятовала. И она, короче, болезнью Паркинсона 20 лет болеет. И года 2 назад она нашла метод в интернете и давай лечиться там. И, короче, хорошие результаты у нее, и вот бисером она вышивает. Поэтому эту иконку тут вот положил. Это ее подруга передала. А так нас критиковали. Иконы там. Ну, просто понадарили люди. Там они подписанные были. Ну, мы убрали, то я не знаю, как ставить иконы и выносить. Вот видите, мы все разные, но мы все хорошие. Ну, в общем, я вот на иконы думаю, все, я еду. Вот приехала. Ну и классно. Еще, знаете, еще вот такой, ну, как бы мелочь, вот начинаешь вспоминать, ой, и вот это вот еще прошло. Еще у меня такая чисто женская, вот, как бы специфика, ну, она у всех женщин с возрастом, да, малый таз, там, чихнул, кашлянул, и как бы легкое такое вот, как бы, недержание. Оно у меня исчезло, вот, представляете? И я думаю, Не, ну это как важно. хорошо. Это может Это даже в очень молодости быть. важно. И Это до очень 30 важно. лет такое. Да, потому что вот в транспорт заходишь, ну вроде женщина чистенькая, все, вот. А это, знаете, ну хорошо, что вы сказали. Вы говорили про ну, вагус, да? Ведь это, это нерв блуждающий, он является центром парасимпатической нервной системы. И часть ее, ну, важная, находится как раз на поясничном отделе и, ну, регулирует органы малого таза. А этот блуждающий нерв, он имеет общее ядро с добавочным через, ну, эту мышцу, которую мы колем. То есть мы действуем на эту систему, поэтому меня не удивляет, что проходят проблемы. Астма, например. Ну, у вас не астма, но вот такое, как бы кашель такой, подобный астме. И проблема, это, ну, это одна и та же проблема, как бы. Один и тот же нерв всеми делами управляет. Вот у вас оно все и прошло. Да, это счастье, это вроде бы как бы вот, ну, об этом стыдно говорить, да, но мучают Не принято. практически все. Просто в очереди, где-нибудь, за билетами куда-то, на автостанции, люди легко кричат: пропустите, у меня сердце больное. А никто не кричит: пропустите, у меня недержание, геморрой. И все так обрадуются, скажут: ты что, обалдел, идите нафиг со своим недержанием и с геморроем. А сердцем нет, пожалуйста, пройдите. Потому что целое сердце, насос целый. Да. И еще знаете, что вот я сама по себе по конституции как бы стройный человек, да, но после вашей процедуры у меня вот крылья вырастают, понимаете, я вообще расправляюсь. А так вот как-то вот западание, как вот я не могу это объяснить, понимаете, но вот легкость Скукоженность. тебя вот выпрямляет. То ты вот скукоженный, Вот, то тебя видите, выпрямляет. отпускает. Да, Ну так. да. Вот, то есть вот эта скованность тела проходит. Ну, все, кто тут находится, про эту скованность знают. Вот. И это еще не все. А что? Это не все. У меня еще положительно. То я, знаете, Вот я удачно вышел вообще. Да, А тут я удачно. сижу, никто не заходит. У меня еще Я так вот быстро так проведу камеру. Раз. это То мы не грыжа. одни.
Грыжа шейного позвонка, да, у меня один раз было такое, что у меня руки отказали. А, Я Назаренко очень сильно- Галина Борисовна, все, вспомнил. Сильно, вы про это? Да. Сильно Мгм. перенервничала, и руки отказали, вот понимаете, все, Мгм. не поднимались, не опускались, вот было такое, нет, вот я не думаю о том, что у меня грыжа, и грыжа позвоночного. Я с утра вставала, я, значит, поднималась, ложилась на бок, вставала, Мгм. потом вот так на край, потом руками опиралась Мгм. на кровать, и вот таким вот образом вставала. Вы знаете, я забыла про свою спину. Так обычно люди какие-то старые делают. Вот я, наверное, старая была, вот не знаю, Мгм. вот этого у меня нет сейчас. И вот здесь вот в этой части лодыжек, да, Мгм. вот тоже легкость, то мне надо было как-то расхаживаться, вот как-то вот помяться на месте. Мгм. Сейчас у меня просто полет. Мне просто полет, я же говорю, у меня вторая жизнь какая-то появилась, вторая. Ну и вы так рассказываете, это вообще не грустное настроение. Я знаю, что настроение от этих процедур лучше становится. Ну, я по себе знаю. А вы не то, что я не улыбаюсь? Не, наоборот, ну, активность. Мне вчера тоже заходила женщина. Я уже ролик утром выставил. Видели уже? Веселый ролик получился. Да, 903. Да. И она тоже такая вообще на таком позитиве. Ну и муж, он, видите, паркинсонизм, он бы давно завял бы уже без такой жены. Да, но это вот. И окружающих зажигает это все. Зажигает, да, Мгм. зажигает. Даже, я же говорю, мне даже вот эти процедуры, да, вот как бы в удовольствие. Я захожу к девочкам, я говорю, девочки, можно мне немедленно? Можно мне прям вот быстро. Мгм. Я от этого даже вот какое-то некое удовольствие получаю. А магнезию делают вам? Где? В конце, нет? Ну да, мы просто при паркинсонизме в конце магнезия делается 10 уколов. Там жесть такая, 20 минут после нее болит. А некоторые говорят, да классно, это вот так в конце такое, вишенка на торте, так раз и 20 минут колбасит потом. Ну, а вам не надо, да, как бы. Да, мне это ни к чему. Я и так достаточно много получила положительных результатов. Я очень довольна. И я всем рассказываю. Когда я еду в поезде, я рассказываю всем. Все записывают сразу, а где это, а что это. Я говорю, вот войдите, метатранс, посмотрите. Говорю, Мгм. вообще, я вам очень благодарна. за И я ваш вам очень метод. благодарен. Очень Это благодарна. видели, да, я на ролике поставил, как за человеком корреспондент, ну, в смысле, на улице бежит. Говорит, ну, отзыв хоть дайте, как хоть. Володя. Нет, никогда не расскажу. Ну, хорошо, что рассказываете. Да, и вы знаете, даже еще хотела вот узнать у вас. Вот у меня муж, он не верит. Ни во что не верит. Я А он в всегда- вас-то верит? В меня верит, да. Он Да. говорит, А вам не да. верит? А где логика? Вот он такой какой-то, как полуматрасник у меня. Вот во что-то я начинаю, вот я даже тоже вот от того, что болели колени, я начала моржеваться в холодный бассейн. И он говорит, ты с ума сошла? Я говорю, ну или я вообще выздоровлю, или я вообще помру. Вот это до вас, это до вас я начала. Вот. Не, ну люди же ищут, надо что-то менять. Да, но если ты в лекарства не веришь, то тогда верь в себя и вообще что-то Мгм. ищи далее. Вот. И он не верит. Я ему предлагаю, говорю, давай поехали со мной, он не хочет ехать. Вот ему этот раз сделали операцию на позвоночник. Да. И вы думаете, ему стало легче? Нет. Не думаю. Не легче, ему плохо, он не может, он, ну я не знаю, он практически не рад. У него как были боли, у него так боли и остались. Ну да. И я вот хочу к вам обратиться. Вот я видела, здесь у вас вот вывеска висит о том, что вы в Новороссийске, у вас есть Да. балка какая-то. Вот, Широкая. да. Вот, Вот я думаю, может быть, мне удастся его как-то Летом привезти, туда? отдохнуть туда, вот сюда. Да, ради этого и держим этот бесполезный бизнес-проект. Не, ну первый курс все равно здесь. Ну да. Ну вот я тоже уже девочкам звонила, они мне говорят. Ну потому что туда, знаете, да. приезжает человек, туда, в лес, и такой и так не верят ни во что. Еще скажет, что за жулики вообще там, ну, нереально. Ну, туда только своих берем, как бы, тех, кто нас уже знает. А то здесь-то люди спрашивают у меня, ну, уже меньше, ну, раньше чаще. Ну, не чаще, но меня вырубало. А вы врач? А там вообще, ну, как, там как?
Может, я красим белым, халат надел, и там, конечно, еще сложнее. Поэтому там можно, там хорошо. Те же самые люди наши, все там наши. Ну вот, а вот если, допустим, одну процедуру здесь и поехать дальше туда, такой нет, или он все 5 вот здесь должен пройти? Подождите, можно, в принципе. Нет, раз такое мнение ну, всё мужа, тогда, пусть он тогда. здесь поварится, увидит. А, да, если он Не-не-не, такой. я Да. Хорошо, хорошо. Нет, мы ж тут их перевоспитываем, не надо. скептиков. И тут он там никого не будет видеть, а здесь он увидит много разных людей, которые вот, Да, серьезные вылечились. заболевания. Да. Карту нашу увидит лживую. Видите, со всего мира вот к нам слетались. Да. И это я так просто по ночам хожу, флажки вставляю. На самом деле ни одного флажка не поставил лишнего. Наоборот, из-за того, что карта маленькая, я, нельзя поставить больше флажков, потому что вся Европа тут была. Да, Да, по ну звонкам, где... пока мы сидим, слышим по звонкам, откуда люди звонят. Ну да, везде людям не помогают, вот и звонят. Ну, видите, я это предложил, и люди сейчас в разных... Вот я знаю, что будет... Ну, люди смотрят. Вот сейчас ролик утром выставил, уже больше 100 просмотров. Ну, те, кто вот так, как вы, там года 2 смотрят, лыжи мылит, и все не доедет до нас. А кто-то сам делает процедуры, как-то вот эти ощущения. Ну, то есть мир меняется в лучшую сторону потихоньку из-за этой информации. То есть самое главное, что есть выход, а не просто, что даже люди, у кого много денег, они не могут себе помочь. Но есть же такое, думают, люди наивно думают, я много заплачу, поеду в Москву или еще куда-нибудь там, лучший мировой центр, и мне поможет. Блин, везде одинаково, цена только разная. А, вот, возможности везде одинаковые. Как 5-звездочная гостиница, она что в Мозамбике, что в Новороссийске, что в Москве, она одинаковая, 6 звезд не бывает. Есть, говорят, в Дубае 8 звезд, но я не знаю. Там, может, этих уборщиц на золотых носилках носят другие уборщицы, что там можно 8 звезд делать. Да. Ну вот. В общем, я вам очень благодарна. Спасибо большое. Я получила очень много. Да, отлично. Очень много. И я тоже много получил, потому что на той неделе вообще 2 человека снялось только. Угу. Спасибо вам большое. Угу. Вы из Воронежа. Из Воронежа, да. Да, из надо Воронежа. сказать. Я из Воронежа. По-моему, я вначале говорила. А вы сказали, еще камеру тогда не включал. Я из Воронежа. Приезжайте к нам в гости. Воронеж? Да. Это... И открывайте у нас клиники. Не, это не получится. Это... Жалко. Да не получится, потому что тут же, чтобы все было хорошо, это как сад, да, надо постоянно ухаживать за ним. А так вот, как бы, как магниты, допустим, или пятерочки, магазины, их нельзя расплодить. Это каждая клиника должна знаете, у кого-то там настроение плохое. Работа с людьми надо постоянно, чтобы энтропия не нарастала, то есть развал. Надо каждый день, чтобы следить как-то за всем. Ой, я вообще вам так благодарна. У вас здесь собрался такой персонал, такие внимательные, Да. такие все добрые, улыбчивые. А на это много труда надо. стоит. Не Мгм. то слово. А девочки в процедурных до такой степени щепетильные, такие внимательные. Вообще не Мгм. знаю, вот Да. даже слов нет сказать, насколько здесь все вот сделано именно для того, чтобы мы получили результат. Мы просто все здесь обласканы любовью. с Да нашей знаете, вот стороны. приходишь, да, вот я сам знаю, когда ложишься на эту вот кушетку, на эту дырку головой, Мгм. и ты знаешь, что все классно, просто вообще не волнуешься. И на этом фоне, конечно, результат лучше. Нежели человек в тревоге будет, в каком-то страшном месте, и, конечно, результат может быть обратным даже, наоборот. Когда тебе неизвестно где, неизвестно что делают. А так ты уже так в курсе,
Все хорошо. Ну, на этом закончим. Да, спасибо. Ну. Да. Уж. Я в полной растерянности. Даже не знаю, что и сказать. Даже не знаю, что сказать. Я даже знаю, что в таких случаях говорить. Я даже не знаю, что сказать. Вы еще ответите за ваши антиобщественные опыты, хулиган. Девочка, вы тут самые умные? Это вам кто-нибудь сказал? Или вы сами решили? Он хвостун. Если бы у тебя мозги были, ты бы сейчас мимо учился, а не здесь тем настроение пудрил. А вдруг он нас не примет? Примет. Не имеет права не принять, тем более звонили ему. Подождите здесь. Валюшин. Кто? Валюшин. Я вам говорила. Да, простите. Пожалуйста. Но, Валюшкин, успокойтесь. Садитесь. Спокойно, Валюшкин, спокойно. Валюшкин, головку поднимите. Так, хорошо. Спокойно, смотрите. Вы сидите внимательно. Так, хорошо. Зубки покажите. Ну, а теперь покажите зрачки. Зрачки расширены. Ручку вытяните. Опа! Тремор. Дрожат, ручки-то дрожат. Но в целом ничего страшного. Сейчас это у многих женщин обычный бытовой стресс. Вследствие победы в борьбе за равноправие. Попить транквилизатор, легкий, дневной, осенью в Крым, но только осенью. И, разумеется, бег трусой. Вот так. Валюшкин, а вы муж? Ну что ж, жену беречь надо, помогать. А то что же вы сначала доводим, а потом к врачам вводим. Но в целом с вашей женой ничего хорошего, страшного. Но надо помогать, ведро выносить. Вот так. В день 3 раза по таблетке. Вот так, Валюшкин. До свидания. Как до свидания? А что? Ну это же ему таблетки. Это он, Валюшин. Он? Интересно, я думал, это она. А это он. Интересно. Ну и что же мы, Валюшкин? А? Молчи, нет. Что нет? Он не может говорить. То есть он не может правильно говорить. Ах, не может. Это интересно. Это уже лучше. Но почему же мы, Валюшкин, не можем? А? А моча у нас, Валюшкин, нормальная? Моча у нас хорошая. И кровь хорошая. Хорошая. Он донор. И дружинник. Правильно. И дружинник. Правильно. Никогда ничего прям не знаю. Вдруг никогда ничего не было. Никогда и вдруг. Ну, хорошо. Давайте все с самого начала. Когда это все началось?
Утром 10-го. Утром 10-го. Ну, а как он обычно ведет себя утром? Утром, ну как он? Он встает, кричит. Кричит? Ага. Потом бреется. Чем? Харьков у него. Харьков. Характерно. Ну, а потом? Ну, что потом? Потом я его кормлю. Он опять кричит. Так. Кричит, что вечно я за тебя опаздываю. Ну, а потом? Ну, все, уходит на работу. А что было в тот день? Что было в тот день необычного? Ничего необычного. В тот день все было как обычно. Ничего не было необычного. Все было как обычно. Угу. Все было как обычно. Угу. Свистало в норме. Да, но диастола. Диастола тоже в норме. А может, мы посмотрим энцефалограмму? Да. Ну, какой анамнез? Чего не понятно. Ну что, доктор, что? Черт его знает. Сказать по правде... Ну-ка, скажите что-нибудь. Невиданных успехов достигла наша медицина. Полностью побеждены такие болезни, как брюшной тиф, сибирская язва, чума. Большой прогресс налицо в лечении простудных заболеваний. В стоматологии. В лечении неврозов. Новые препараты. Электронная техника. Психотерапии. Педиатрии. Дерматологии. Лечение нефрита. В иглоукалывании. Безусловно. Большой прогресс. В оренгологии. Рентгенологии. Называется. Сам Пересадки органов. Изготовление протезов. В лечении сосудистых, наследственных заболеваний. Геронтологии. Хирургии. В офтальмологии. Лечение ожогов. Космической медицине. Ну и что, мысли какие по этому поводу? Это грустно или весело? Это печально. Печально, да? Ну все, спасибо тебе. Ну и чё, мысли какие по этому поводу? Это грустно или весело? Это печально. Печально, да. Ну все, спасибо тебе. Он обычный житель средних широт. Он верит, что все люди могли быть добрее. Он читает книги в свободное время и смотрит телевизор, пока не уснет. Когда-то у него было все впереди. Когда-то мир был большим и прекрасным, и каждый день и час не был напрасным, и все вот-вот должно было произойти. Но что же стало с нашей детской мечтой? Мы разменяли жизнь на кружочки металла. Правильно нас мама в детстве ругала. Мечта сегодня в мире не значит ничто. Он идет с работы, он едет в метро. Он в толпе людей пробирается к выходу. Он глядит вокруг и склоняется к выводу, что зло уже давно победило добро. Люди в поисках счастья теряют покой. Женщины упрямы, мужчины капризны. Только ведь никто не хотел такой жизни. Никто не помнит, как она стала такой. И что же стало с нашей детской мечтой? Мы разменяли жизнь на кружочки металла. Правильно нас мама в детстве ругала. Мечта сегодня в мире не значит ничто.
Для подавляющего большинства людей, несмотря даже на наличие у многих из них высшего образования, характерна привычка при принятии решений отдавать предпочтение мнению признанных авторитетов. Другими словами, большинство людей не прибегает к собственным аналитическим возможностям, пока не будут полностью разочарованы в общеизвестных и популярных способах решения своих проблем. Лишь исчерпав все доступные им средства, люди начинают понимать, что, действуя согласно общепринятым правилам, они получат именно общеизвестный результат. Как пациенты, так и врачи твердо уверены в том, что каждое заболевание имеет особую природу и соответственно нуждается в отдельном специализированном лечении. Именно эта общепринятая и ошибочная идея, а также фармакологический подход для ее решения являются причиной существования множества неизлечимых хронических заболеваний. Открытие возможности восстановления нормальной активности мозга, осуществляющего регулировку всех без исключения процессов, происходящих в организме, сделало возможным устранение как причин любых хронических заболеваний, так и симптомов, которыми они себя проявляют. Несмотря на это, возможность избавиться от каких-либо патологических состояний или хронических заболеваний будет доступна далеко не всем. Те, кто самостоятельно внимательно проанализировал информацию об этом открытии, уже используют его для собственного блага и помощи своим близким. Тем же, кто по привычке будет пользоваться традиционными решениями, пусть даже недоступными большинству по причине их запредельной стоимости и выдаваемыми за инновации, будут получать всем известные традиционные результаты, которые никогда не выйдут за пределы имеющейся и исчерпавшие свои возможности и давно устаревшие идеи, а именно, избавление от заболеваний путем введения в организм химических препаратов. Боль, которую мы наносим с помощью препаратов или просто воды для инъекции, это мощный поток обычных электрических импульсов. Электрохимические реакции, на которых нервная передача основана, весь организм работает. Эти электрические импульсы поступают в ствол мозга. Вот этот мощный поток, он включает ретикулярные формации, еще называют восходящая активирующая система. Процесс похожий на восстановление системы на компьютере. Или больше не перезагрузка, потому что ничего не выключается. Восстановление системы. Поэтому я назвал ранс. Реактивация нервных центров, или Restoration of Activity of the Nerve Centers, по-английски ранс. То есть включается процесс восстановления системы, убираются ошибочные файлы, которые были в мозгу оставлены стрессом. Разъединяются, рефлекторные дуги, патологические условные рефлексы, это которые создаются мозгом, связи между нейронами для того, чтобы мобилизовать мозг на сопротивление внешним обстоятельствам. И мозг возвращается в то же положение, какой был до заболевания. Следствием восстановления активности нервных центров является устранение обменных нарушений, а соответственно исчезновение симптомов заболеваний. Длительность и вид хронического заболевания для метода ранс не имеют практического значения. На возможность и скорость выздоровления от применения метода ранс влияет только количество необратимых органических изменений мозга и тела. Поэтому традиционное деление заболеваний на трудноизлечимые и неизлечимые для этого метода неприменимо. Реактивация нервных центров открывает новые горизонты в лечении хронических заболеваний человека.